У тебя связь непосредственно с, э, с этим, с Госдепом. А. Угу. Ну, привет им там передали. Они тебя слышат. Ну, привет вам, Госдеп. Ты адекватный человек? Вообще? Гражданин РФ и ты? Нет. А кто ты? Я украинец. С чего ты взял? Ну, так не хочется. Так кто виноват в войне, скажи мне? Какой? Россия, Что? Украина. Нет такой войны. че ругаешься? Это чепчик у тебя. Ты зачем Ой, извини. ругаешься? Извини, извини. Это эмоции. Зачем? Ну, так Какие темы увидел, обсуждаете? Увидел твою шапку и просто... Да ладно ты, перестань, шапка. Какие темы обсуждаете? Да <с> просто общаешься. А что ты, а ты на это скажешь? Какой-то самотык у тебя. Ну? Какие темы обсуждаешь? Да, любые. Война, Россия, Украина. На войне помешан? Не. Обсуждаю Нет. Обсуждаю только эту тему. А -а -а. Ну, давай. Кто виноват в войне? Америка. Вот. А в чем? Ну, захотелось им войны. Захотелось, и они ее сделали. А совок Америка тоже развалила? Можно так сказать. Поспособствовал. Естественно. А, а, чем? Ну, как бы подтолкнула. Развалили родители это как? как подтолкнула. Ну, вот так. А ну, какие, да, вот, какие э, шаги да. делала Америка, чтобы развалить совок? Очень интересно. Ну, подкупала всякие при власти. Ой. А кто был при власти у Совка? Ну, примерно а -а -а. Горбачев. Так. И, и что, подкупила? И, и он когда что? Что это какой-то экзамен по истории. Не, или... ну просто вы же обвиняете Америку. А мне вот интересно, когда Горбачев в 77 году участвовал в принятии новой Конституции СССР. Я не сильно прозведен. Или кто-то из справ... Америки, или кто-то из Америки присутствовал на девятнадцатой партконференции КПСС. Это какой застегнутый? Прикинь. Я в да. шапочке. Да я вижу. И просто... У меня связь. Из шапа. У меня давай, связь, так. чувак, прямая. С кем у тебя связь? Непосредственно с, с этим, с Госдепом. А. Угу. Ну, привет им там передали. Они тебя слышат. Привет вам, Госдеп. Итак, в чем виноваты? В чем виновата в вот, войне Россия и Украина? В чем они виноваты? Угу. Ну, печеньки раздавали на Майдане. Майдан устроили власти свергли. А, а, а майдан вот. По ну не кричи. Не, ну не кричи. Давай потихоньку разбираться. Вот на а майдане, давай. да? Майдан устроили. А почему вот ну. э, устроился майдан? Вот что произошло? Что там у тебя? Волна зашкаливает. Да, это плохая связь пошла еще покрутить не не сейчас Тебе нормально я плохо, э -э плохо слушаю слушаю о, о поймал нормально давай все В... майдан из-за чего? Что -что? Из чего майдан майдан из-за чего майдан подскажу киев тринадцатый э год ноябрь месяц mm -hmm. почему что-то Янукович не понравился. Янукович э, не понравился, но ну, можно сказать, не Янукович там был как бы инициатором всего движения. Ну естественно не Янукович. Ну не понравился Янукович и его решили... А смерть. почему? А почему Янукович не понравился? Что Потому сделал? что он вор. Согласен. Вот тут вообще вот снимаю прям шляпу. Угу. Ну снимай. Да, не-не, связь потеряю. Это образное было выражение. Снимаешь? Сними один фразу Не-не, протеряется связь. Я же должен быть постоянно, ну, онлайн. Итак, Янукович, вор далее. Почему Почему? Почему этот вот Майдан? Что, что, что Янукович? К чему Янукович? Почему он вообще что? Янукович балбес. Согласен. И тут вот, да. А что сделал? Балбес. Вор балбес. Балбес по Украину. Я тебе так скажу. Так. Это мое личное. Ну прям какие вот цветки, да. Угу. А вот э, где причина, что сделали не так? Майдан, Майдан. Мы про Майдан, да? Да, он про... про Майдан. А подождите. А что должен был сделать? Должен был разогнать всех и посадить в тюрьму. А вот тут вы не правы. Ну, это мое мнение. Я могу Ошибочное, Ошибочное. Осуждаю. Ошибочное мнение. Ну, это ваше мнение. Это мое мнение. Э -э Далее, вот ошибочное мнение. И я так понимаю, и что на основании этого ошибочного мнения вы дальше все построите, правильно? Что мне там строить? Я там ничего не строил. Ну, имеется в виду, вот ваш фундамент это Янукович должен был разогнать Майдан. И все остальные кирпичики на этом вот строятся, правильно? Что он этого не сделал, и поэтому все пошло в тартарары, да? Если касаться Майдана, то да. А почему вы считаете... А на смену Януковичу пришли еще больше его. Подождите, останови, давайте по очереди. Мы же договорились. Вот должен был разогнать, вы считаете, а он это должен был сделать... Смотри, слезает. Да-да, все нормально. Должен был сделать на основании чего? Как бы по закону или по, -по, -по, -по без закону? Должен по закону, да. Так, а вот если наверняка вы на знаете, на вы наверняка. Есть закон, на власть, и надо было просто, если не люди, которые рассказывают, что мы весь народ Украины, нас, там, большинство, угу. ну, всего лишь надо было 9 месяцев подождать и выбрать своего президента. Все. Кого? Подождите, о чем речь? Кого подождать? Какие 9 месяцев? Пока а почему Янукович, мне, почему Янукович... Скажите мне, а не, почему Янукович не захотел выполнять норму, которая действовала на тот момент? Вот закон Украины okay. был, о внешней и внутренней политике статья 11 говорила о том, что Украина должна быть э, подписать Евроассоциацию. Почему ну, Янукович наверное, себе решил? Наверное, это не было это невыгодно. Друзья, сегодня кожа из нас может наблизить перемогу. Переходьте за посыланием в описании под видео, та підтримайте Збройні силы Украины будь якою Кожна гривня ей важлива. Тільки разом мы сила. Кто так решил? Янукович. А он не имеет таких полномочий такие вопросы решать? А я имею полномочия отвечать за поступки Януковича. Нет. Ну мы же обсуждаем, мы, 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 же, мы, мы же меняем обмен, обмен мнениями, правильно, диалог. Ты меня спрашиваешь, да -да. почему вот Янукович так поступил? Угу. Откуда я в душе Объясняю. Потому, что... он не объясняю, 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 Он не имел таких полномочий. Максимум, что он мог сделать, это президентскую инициативу законодательную использовать, подать, значит, в парламент законопроект о изменении закона Украины о внутренней и внешней политике, скорректировать его и на основании этого уже там, скажем так, по сути принимать дальнейшие решения. Но он Точнее не он, кабинет министров принимает решение о том, что вот прекратить сотрудничество, подписание, значит, европейской ассоциации э, и возобновить э, возобновить активные переговоры с Российской Федерацией по поводу там подписания таможенного союза, понимаете? А mm. вот э, таможенного союза не было такого закона. Все? И что? Нарушил, негодяй. Янукович, негодяя, не не однозначно. Да, да. И вот э, почему о, тогда о, по, почему тогда вот, э, в Украине война началась. Ну я ж не знаю. Да как так-то? А? Подождите, вы только обвиняли Украину и народ. Правильно я понял вас? Я кого обвинял? Ну там Майдан, вот это же Майдан, на Майдан. Но, вышел я, народ. я знаю, что на Майдане было очень мало людей, и они называли себя народом Украины. А mm. их было настолько мало, что mm. они не имели права себя называть. А дело в всем. том, чтобы установить факт нарушения закона, не нужно какое-то определенное количество. Половина или больше этой половины. Достаточно того, что люди вышли и оказались, ну как, э как бы отстаивали свою точку зрения. Это было да, в ноябре. Да, месяце. До момента, вот, пока мы против них. Да, до, стали, секунду, секундочку. Было, секундочку, давай, секундочку, давай, секундочку. Остановитесь! После того, как в отношении них была применена сила, начались сопротивления с двух сторон. И там нарушалось э, законодательство Украины, и там нарушалось. Это называется беспорядок. Но если смотреть в корень проблемы, то кто это все начал? Мы граждане Украины, которые были не согласны с определенными решениями. Нашей власти имеем право на основании Конституции выйти на акции протеста, что и было да. сделано в ноябре месяце. После Конечно. того, как это на эту акцию протеста отреагировал президент, отправляя к нам э, митингующих, э, ой, к, к нам митингующим э, специальную службу э, Беркут подразделения, чтобы нас силовым методом оттуда разогнать. Нас побили. А на следующий день вышло еще больше людей. Должно было по мнению Януковича уйти все, никого не должно было быть. А получается Надо наоборот, пришли, пришли еще больше. Надо было вас еще больше побить. Да-да. Это называется незаконно. А то есть нельзя бить, нельзя бить людей. Закон. Смотрите. Административные здания, на момент, пока покамест... мы секундочку, скажите мне, в ноябре месяце кто что захватывал? Ну, а что ты? А, давай поговорим о том, что, кто захватывал. Да, Но только я же и, объясняю. И, тут же очень и, важный и, момент. Захваты начались и, после, и, после и, того, как побили побили студентов, нас побили. Это уже нарушение закона. Дальше начались беспорядки, начались побили. Еще раз. Еще раз спрашиваю, тебя побили? Побили, таких как я побили. Нет, тебя побили? Это не меняет абсолютно ничего. Ну я вопрос задал, ты можешь ответить или нет? Меня никто не бил. О. Но об этом, об этом, И... не, это ничего в принципе не меняет. Вот факт, есть? Есть. Так. Вот нарушен, нарушен закон, все. Дальше начинаются ответные реакции. С той стороны, с этой стороны. Это называется беспорядки. Да. Захваты, не захваты, вот так это все, принимал, это было бесполезно. секунду, это было следствие неправомерного применения силы к митингующим. А ты считаешь, что это было неправомерно? Назовите мне норму права, которая регламентирует такое я поведение. Праве... Назовите да. мне регламентированное применение э, водометов. В декабре месяце при температуре, если я не ошибаюсь, минус 12 градусов. Ну ты это посмотри на демократические страны. И как там поступают с митингующим? Минус 12, водомет. А Янукович, видать, открыл YouTube, посмотрел, глянь, в Америке Короче, в Европе разгоняют. Объясняю. Все очень просто. Янукович, нарушая действующее законодательство, применяя физическую силу при разгоне митингующих, которые вышли в соответствии с законом, в соответствии с конституционным своим правом на митинги, получились беспорядки. Еще раз, и с одной стороны, и с другой стороны были нарушения. Потом, во избежание и точнее, в, во имя разрешения этого конфликта, 21 февраля 2014 года, они садятся за стол переговоров и договариваются о том, что первое... Что? Кто с кем? Кто с кем Оппозиционные силы парламента, и президент Янукович. Так. При этом присутствовали там представители еще наших э, западных друзей. Польша была, э, по-моему, с Францией а кто-то был. Это в принципе не важно, кто там был. Да. Вот, договариваются. Значит, договариваются о чем? Первое. Возврат Конституции к примеру 2004 года. Принятием соответствующего специального закона, который должен будет быть а проголосован. Принять, секунду. Мы должны были принять эту конституцию и вернуться назад. Конечно. Ну, с такого перепуга. Ну, такой был договор. Потому ну, что... А, а я Договорить. объясню. Я объясню. Те изменения, Давай. которые вносил Янукович, они были не, думал, в конститу... не мог в конституцию. Же я же меня. объясню. Ну, за его каденции. Были внесены изменения в Конституцию. Нужно слушать внимательно. Я сейчас объясню. За его время пребывания на посту он пытался изменить Конституцию. Он внес туда изменения. На это отреагировали народные депутаты. Через Конституционный суд было принято решение, что изменения не конституционные. По одной простой причине: не был эти изменения были с нарушением. Порядка внесения изменений в Конституцию Сам лично Украины, Янукович. Да? да лично что лично Взял и переписал я конституцию, объясняю, был нарушен порядок. Есть об этом Кто решение поменял Кон... конституцию, еще Почему? раз говорю, решили ее Слышно вернуть меня. назад. Если ты откроешь решение конституционного суда, ты почитаешь, где были нарушения. Основное нарушение это было то, что не проголосовало за эти изменения, Верховная Рада понимаешь поэтому конституционный да, суд выдает заключение что порядок изменений был с нарушением конституции украины именно на этом основании договором предусмотрен возврат конституции украины в редакцию 2004 года путем принятия специального закона голосование публикация подписания все как положено это был первый пункт договора второй пункт договора досрочные выборы президента. Максимум до декабря месяца. А закон должны были принять в течение 48 часов. <клышлен> Внимание, с момента подписания. И дальше расход Майдана, разблокировки и все такое прочее. На следующий день почему-то Янукович говорит, не буду подписывать. Что за дела? Янукович не подписал. Убежал. Да не. Да, да. Ну как? Говорит, я все, не, Я сказал, он говорит. А Янугович же с ними подписал договор. Договор подписал, только закон не подписал, Сказал, не будет подписывать. С протестующими подписал. С протестую. Ну, не с Смотри, не с протестующими, внимание! Не с протестующими, а с представителями оппозиционных сил. Это было 21 февраля. 21 Зачем ты перебываешь? Но я, вы, я, вы, же могу, могу я же тебе рассказываю, ты же не знаешь. Кого я не знаю? Я все знаю. Что ты знаешь? Когда Янукович вышел, вот к, обращение сделал к людям, что сказал? Давай. Знаешь, Рассказывай. Я знаю, что ну, давай. Янукович сбросили. Да неужели? Куда ну, Януковича в, сбросили? В мусорную яму. Куда? В мусорную яму. Что ты говоришь? Серьезно? Mm -hmm. Не не. Да. И нет? И что, и он там лежит, валяется в мусорке? Ну, примерно... Где? Дайте. дайте адрес, мы его ищем уже сколько времени. В Мытище приезжай. Мытище, это что такое? Вот это там, где Янукович живет. Мытище? Я не слышал никак. Андрей Андреевич туда долетает наш? Кто такой Андрей Андреевич? Ты не знаешь Андрея Андреевича? Нет. А должен? Ну да. Не, если у меня такая была шапочка. Ну блин, подожди, шапочка. Андрей Андреевич прилетает, прилетает, все, значит, все нормально. Итак, что по Януковичу? А кто такой война, Андрей почему, война почему началась? Война почему началась? Да, война. Какая? Финская Какая из войн? Финская. Финская без понятия. Ну так зачем тогда спрашиваешь? Мы же с тобой определились. Да, вот. Ты у меня спрашиваешь, мы с тобой война определились нет. в теме Россия, Украина. А кто с кем воюет? А кто кому войну объявил? Ой, никто не а объявил. Ты... И что? А ты говоришь война. Ну, война, да. Ну, война, когда кто-то кому-то войну. Объявит. Не прав. Ну, как не прав. Вот, вот так не прав. Ну, Украина воюет с кем-то? С вами, деградантами. С кем? С вами. Ну, с Эрефией. Ну, я тут при чем? Ты Эрефия? Ты адекватный ты человек вообще? Гражданин Эрефии ты? Нет. А кто ты? Я украинец. <свят> ты серьезно? С чего ты взял? Ну, так не хочется. Так ты же там сидишь вот в э мытище. Мати Нет, я не в мытищах одеты? Я в Донецке. Ты в Украине? Конечно. Понял. А что ты мне голову тогда сейчас пылесосишь тут? Ну, на себя посмотри в зеркало, у тебя шапка из фольги на голове. Ёпка, ну пойми. шо? Как это, ну и шо? Ну вот то. У шапка тебя, блин, из фольги. Без это... Одел, бейсболку сверху фольгой намотал. А что ты мне такой хип... тут что и... На голову надел и, и расскажешь госдепом, я да. смотрю, просто сидит, ну думаю, да, попрыгай. А, понял. Ты считаешь, что я таки? Я понял. А что Не, ты ну, а там Миш, слышишь? Ворот. Ты что? А ну открой мне окно, покажи, с какого ты Донецка. А что тебе? Ну, на, на смотри окно. Я... Шо тебе открой, говорю, окно, открой. А, Это жаль, люди называется открыть. Я тебе говорю, открой окно. Что тебе еще открыть? Ну, окно я Поза... открою. Открой, открой окно. Ну что тебе открыть? Ну, ну что ты там увидишь? Окно открой мне. Машины ездят. Да, я увижу то, что мне нужно. Открой. Да, вот. Ой, б... да, вот, смотри. Увидел? Не, я вижу только твою решетку. А я улицу не вижу. Первый этаж. Так кто виноват в войне, скажи мне? Какой? Россия, кто? Украина. Нет такой войны. Есть. Идут боевые нет, нет. действия, правда? Боевые действия. Идут. Ну Короче вот это война. война. Это называется война. Ну называется. Кто кому войну объявил? Кто Я ж вой тебе был. еще раз говорю. А обязаны объявить, если не объявили, это не война. Нет. Дядя, ты дурак. Великая Отечественная война была? Была. Кто объявил? Кто объявил? Я объявил. Ну, я же говорю, дебил самый настоящий. Конечно, мне осталось только шапочку одеть. Да, одевай шапочку и сходи к врачу. Mm -hmm. Mm -hmm. Так кто объявил, Великую? Кто объявил Великую Отечественную войну? О, ты смотри, как заговорил. Великую Отечественную. То есть уже не мировая а вторая, да? Я тебе сразу сказал Великую Отечественную. Вы забыли забыли про це. Я вам трошки напоминаю. Я просто знаю, что такие как ты с шапочками на голове. Давай, Давай скажи я. мне, кто объявил Великую Отечественную? Гитлер! Вот это поворот. Есть документик соответствующий? У меня нет. А у тебя? Так а как ты можешь считать, что было а б... было объявление, если не было объявления? Мое мнение такое. Ну, что ты называешь объявлением? Это ты задала вопрос. Кто да, да. Его. Ты говоришь, что было объявление. Происходит? Что ты называешь объявлением? Душа не... То есть ты меня называешь... Не понимаешь о том, что была объявлена Великая Отечественная война или не была? Так как-то должны были объявить Великую Отечественную войну. Но ты же утверждаешь, что она была объявлена. Я этого не утверждаю. А что ты? Это просто говоришь, да? Да. Понял. А зачем? Я говорю, что была война. Была. Если она была, кем она была объявлена? Без понятия. Ты Я только время не жил. А, ти, то есть понятно. все, що все, ти не жив, значить, ти не присутствовав. Я понял. Іді на. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.